Так, Lexus 350 RX. Значит, седьмого года. Вот такие вот песочки стоят. В принципе, хороший автомобиль. Сейчас это за машин. Вот такую вид. Значит, три с половиной литра. Вот. Вот такой вот у нас есть сборничек, бардачки, сиденье, регулировка сидения, Бардачок. Ну, мусоросборник. Вот кожаный салончик то есть в машине уже грубо говоря на дворе сейчас тринадцатый э, год то автомобилю уже шестого года машина то есть довольно таки уже немало вот. но ну, вид то есть как будто новый то есть Такое, что значит хороший автомобиль, хорошего качества. Вот мы его получим Здесь стоит сигнализация, тепловизоры. То есть, если ее не активировать, то, естественно, значит, ну, в шестом году делали вот такие машины. То есть уже с камерой заднего вида уже делали. Вот. С подогревом сиденья. Кассетничек еще стоит. То есть ченджер на 6 дисков. Вот. Значит, вот сейчас посмотрим, какой Автомобиль с пневмоподвеской здесь. Очень удобно. Вон. Сейчас посмотрите, какой здесь расход. То есть 3,5 литра. Идет очень хорошо. Мягенько. Хорошая шумоизоляция. То есть никаких проблем. Опять смотри, включается с камера заднего вида. В шестом году уже кажется такое практиковали лексус есть лексус да и вот смотрим расход топлива здесь 13,5 3,5 литра шестого года автомобиль то есть это говорит о том что делали делали и очень хорошо делали о. Багажничек открывается и из салона, и с ключа. Ну, естественно, снаружи. Посмотрим, вот как он бегает у нас. В принципе, бегает новенькая машинка. То есть я думаю, что за такие деньги лучше купить Никиа, вот, и а лучше купить, конечно, Лексуса пусть 6 шестого пусть шестого вот одно ну, извините вот такое вот она вот так она идет у нас красиво просто опять же вот буквально недавно был удар да ну на Т там бампер разлетелся у меня там получилось ну две вмятинки вот такой металл вот, вот так вот ребра жесткости и все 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 то есть вот таким вот образом вот наши гаишники стоят ага. что-то выпасают меня наверно. то есть вот такая вот загогулина вот так вот у нас хорошо Лючок. Есть лючок. Очень удобно. Открыл, пожалуйста, светло в салончике. Можно открыть его полностью. Ну, в принципе, тут стоит э, климат-контроль. Вообще не проблема. вообще, что сказать. Вот он бегит. Набирает скорость моментально. Вообще. Ну, это я по городу не буду есть ограничения. То есть нужно нужно э, на педаль можно не нажимать вообще. То чуть нажал, он поехал. Все. То есть отпускаешь, он едет. Э, тяжелый автомобиль. Он, он также, как и кроссовер, он, он тот же самое. И как э, э, хэтчбек, ну этот э, седан, он почти вот высотой, вот как бы надо подняться где-то легко нажал, нём а подвесочку поднялся, он залез на любую бордюрку, надо на трассе притопить, там пустил, вот, то есть вот таким вот образом. Машина вообще у универс, а вот такой салончик вот, сзади сиденья вообще, то есть никаких проблем, что у нас.